Меня зовут Артем Хуриганов, мне 17 лет, северо школа, номер 2, 11 класс, стихотворение собственного сочинения. В твоей любви я знак искал, Любое слово и движение На встречу отстраненности искал И не намекал на сбрежение. Мой разум думал и гадал, И билось сердце утешенно, Но понял, вновь он мне солгал, Дверь затворилась принужденно, А голос в сердце не смолкал, Томило горькое волнение, Я в душу за тебя отдал, Побудь со мной хоть мгновение, Как эти взгляды ненавидел, там только одержим, И каждый божий день я видел Послание губ не мне, другим. Любви капканом я томил, Металл тяжелый, судьбоносный, Я грустным, печальным. А ты глядишь, смеясь несносно, Приму смиренно свое дело, Страданий смысл вполне осознан. Играть с тобой я не смел, А ты себя лишь чешешь поздно. Тот мир, что видел я во сне, Все это недоразумение. Как жемчуг я лежу на дне, И нет любви, в том нет